Привет, подписчики телеканала Пламя, гости, просто если кто-то нас случайно смотрит. С вами телеканал Пламя, Краснодар, Сергей приветствует вас всех. В общем, занялся очередной печкой, камин. Она же будет барбекю в зале, и оно же будет у нас отапливать помещение. В общем, опытных печников у нас много по России. Россия вообще всегда славилась мужиками рукастыми. Это очень хорошо. Ну, опять же, это видео, может быть, кому-то даст какую-то пользу. Ну, а может быть, для новичков некий опыт как бы чем-то поможет. В общем, хотел бы поделиться тепловыми зазорами, тепловыми расширениями по поводу всяких печей. Это очень частое явление, с чем сталкиваются наши печники. Когда происходит растрескивание печей, трескаются стены домов, вроде бы несущая перегородка, все у нас как бы все монолитное, связано арматурой, затапливает человек печку либо камин и трескается дом, прям реально трескается дом, стены в 1,5 кирпича, бетонная колонна тоже трескается на основании плиты, то есть плита у нас находится на колонне и лопается, там появляется трещина. То есть огонь делает свое дело, это очень сильная стихия. В общем, смотрите, сейчас буду показывать вам некие нюансы, так сказать. Итак, данная печь — это камин с отопительным щитком. Кто как называет, кто грубо называет, кто отопительный щиток, но не важно, не в суть. То есть там идут у нас газы горячие, нагревается наша батарея и, соответственно, отапливают наш весь дом. Ну, то есть в центре дома у нас будет такая мощная батарея, так скажем. По тепловым зазорам, ребята, ну... Соответственно, к огнеупорному кирпичу, как я ранее рассказывал, если кто не видит, посмотрите, но я повторюсь. То есть мы это все дело, его укутываем, чтобы не рвало нашу топку, лицевой кирпич. Прокладываем обязательно возле стен, несущая стена, неважно, даже на в 1,5 кирпича. Был такой случай, смотрели, как печник выполнил работу, все хорошо, все работает, но пошли трещины. Пошли трещины, так как наша печка начала разогреваться, совокупность кирпичей разогретых начинает расширяться. Все это у нас давит. Обязательно. С той стороны у меня колонна. Был случай, когда монолитная колонна 40 на 40, камин у нас начал давить, и пошла у нас трещина прям такая. То есть печка наша расширяется и двигается в сторону. Вот. Ранее в видео я показывал установку уголка металлического. Металл в печках не приветствуется, но бывают такие случаи, когда нужно ставить его. То есть мы вытачиваем кирпичину, куда у нас садится уголок, посадочное место, скажем так. Ну, я делаю так, чтобы в уровень было, чтобы не было толстых швов глины. То есть вот я вырезал уже и вам решил показать такой вот нюанс. То есть у нас антиуклон идет, если вы видите, направлено оно у нас в эту сторону. То есть если мы направим в эту сторону, другую, когда у нас уголок нагревается, он имеет линейное расширение, то есть он начинает расширяться и, соответственно, поднимает всю нашу кладку. Действительно прям поднимает вместе с трубой. Для него это 5 тонн, это не такая уж и тяжесть. Это как бы для такого донкрата это даже мелочи. То есть у нас появляются горизонтальные трещины. Горизонтальные трещины — это у нас уголок, донкратит. Также у нас вертикальные трещины. Если уголок упирается во что-либо, там раствором замазали мы, здесь будет у нас уголок лежать. Сейчас его положим. Вот, значит,
Все тут в уровень. И если видно, у нас щель. То есть кирпичина лежит у нас в антиуклоне. То есть уголок мы ему даем возможность двигаться. Линейное расширение. Также с той стороны. Вот, если видно, да, он висит в воздухе. То есть здесь он плотно, и там у нас он в воздухе. Ну и, соответственно, чтобы сюда не попал никакой раствор, я сюда вату прокладываю. И все, в принципе, как показала практика, у меня никогда не рвались, вот так вот, с таким методом установки уголка никогда не рвалась печка. Ну, соответственно, вот колонна, да, наша. Прокладываю базальт. То есть есть фольга, есть базальтовая вата, есть МКРКГ, то есть вот эта вот она более плотная. Что-нибудь, но обязательно нужно прокладывать, иначе трещины по дому. Просто люди, когда уже отшпаклюют, затопят печь, отштукатурят, и начинается у нас трескаться дом. Во избежание этих вещей, то есть прокладывайте обязательно такие вещи. Все, всем спасибо за просмотр. Делитесь, советы, комментарии. Если кому-то что-то не нравится, тоже пишите. Всем пока.